клубничка, понимаете, ключик, замочек, любовь, опять-таки. У кого-то ассоциации могут быть самые разные. Но я люблю клубнику с детства. Я помню, как она росла у бабушки, и она называлась Виктория. Здесь она называется, возможно, маленько по-другому. И здесь много разных проявлениях. И я думаю, что сейчас мы ее в стаканчике тоже попробуем. Смузи там, или может быть что-то какие-нибудь десертики клубничные есть. Но попробовать нужно обязательно, потому что любовь спасет мир, а пожрать вкусно я люблю.